объекты но, э, дома пока что стоят с той водой которой они опрессовывались вот то есть мы не включали большие насосы это все связано с экономией электроэнергии вот потому что это тоже очень дорого сейчас Вы знаете что увелич... опять увеличилась цена на электроэнергию вот увеличилась цена с 1 октября на газ для бюджетных и возвращенных потребителей на 11 э, почти 12 процентов вот. Поэтому буквально на запуск жилья, я думаю, что ну, если чего-то экстраординарного не случится, нам как всегда нужно будет где-то три дня. Ну, это и правилами предусмотрено, прогрев системы и так далее. Поэтому мы ожидаем, вчера было сказано, что на соцсферу на селекторе было сказано, что на соцсферу буквально в ближайшие дни, да, два дня нужно для решения вопроса о лимитах, поэтому все, кто задействован, значит, будьте готовы, дадут лимиты, мы сразу включим в соцсферу, вот. Ну, а по жилью обычная схема, я думаю, ни для каждого ничего не будет, вот. Будем обычно, как обычно, включаться. Будут это выходные дни, будем выходные не включать. Будем писать объявления, все как обычно.